погнали все на гелике, я за рулем. Ты за рулем поедешь? Брат, ну конечно, Мерседес, я ж люблю, брат. Пизда нахуй машине. Давай, брат, покажи, как надо с Мерседесами обращаться. В полыночку, блядь. Сейчас погляди, брат, пятак затонирован, что ли. Бля, это пиздец вообще, это настолько неудобно, это в рот ебал. А, точно. Лёх, ты-то... Радик, убери. А у меня своя машина, он так с парковки выезжает, ебать. Проходим. Да я понял, брат, ты чё, ты контролёр, что ли? Садись в машину, поехали, блядь. Я парковщик. Да не, гелик разъебос вообще тотально. Шлюха, блядь. А, на блядь, гелике, вы, знаешь, вы пача, брат... варпача забыли. Я ему с кем сказал. Знаешь, что на гелике захочешь ехать? Чтобы они в гараже ехали. А, окей. На гелике, брат, вот так хочешь, знаешь, вот так ехать, да? Ну, чисто суетой небольшой, да? Она вроде сейчас откроется сама, подожди. Да, дальше управляешь. У меня связи здесь просто, парковки. Тише. Я тебе говорю, камера включается, мне хуёво становится, брат. Я начинаю исполнять. Я тебе говорю, сейчас нахуй. Все, выключаю нахуй стрим. Всем спасибо за стрим. У меня, брат, шашка в детстве укусила.